продолжу немножко вот э, тему, которую поднял э, наш наш, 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 наш э, да, Дмитрий Павлюченко, наш это коллега. Павличенко. Э, друзья, вот действительно поддерживаю то, что сказал мой коллега. Мы реально что сейчас становимся сказал? сильными. Нам, нам э, просто выхода другого нет, кроме как реагировать и становиться сильными. Я хочу привести пример нескольких государств. Э, очень всем известное государство Швейцария. С самым высоким, одним из самых высоких уровней жизни, э, с, со свободами, с гарантиями и так далее, и так далее. Я не говорю об экономике, этого не обсуждается. Интересно, почему так произошло? Очень просто. Ответ один простой. У них власть на уровне территориальных громад. У них самоорганизация на уровне территориальных громад. И ни один чинуша, ни один строитель, ни, э, ни одна организация не делает ничего без утверждения с территориальными громадами, с каждым жителем улицы, улицы. Если в конце улицы кто-то, миллионер, просто человек, предприниматель, захотел поставить магазин для этой всей улицы, он кол не вобьет, абсолютно здесь поддерживаю своих коллег, пока на это не будет получено добро всех жителей улицы. Все должны сказать, мы за этот магазин, вопросов нет. Это нормально, это подходит нам и так далее. Но садик за, за углом еще сделаешь, потому что там э, что-то, ну, другой свет хотим. В прошлом году был один, в этом другой и так далее. Сделай. Возьми на себя ответственность. То есть идет коммуникация на уровне жителей района, жителей улицы, жителей домов, а не на уровне кабинетов, где подошел к чиновнику в кабинет, порешал, а то, что внизу жители, они не согласны с этим то это все ерунда, на них никто внимания не обращает. К счастью, мы уже достигли или вот такой этот пик самосознания. Нам уже не все равно, то, что мы собираемся, то, что мы выходим, нам не все равно мы заявляем о своих, о своих позициях о своем требовании быть услышанными. продолжить Друзья, я хочу представиться. Меня зовут Дмитрий Павличенко. Он я являюсь ней, головой можно... инициативной группы, которая создана по инициативе активистов Майдана активистов Киян и поэтому я еще раз подчеркиваю, это очень важно без, без инициативы каждого из нас мы ничего не сломаем мы эту систему не разрушим пока мы каждый не скажет сам себе все, хватит, надоело мы включаемся в работу, в этот процесс и мы берем власть в свои руки я еще раз подчеркиваю мы берем власть прям, прямые народовладия через творение территориальных громад Вони вже, де юре, створені, але де-факто їх треба заповнити нашим вашим бажанням. Дякую за увагу. Днітрі Павліченко, Я приглашаю всіх в український дом 12 часов завтра. Спасибо за внімання.